О? Хладнокровное сердце непобедимо. С этого момента это будет вопрос жизни и смерти. Все бои мужчин такие. В этом нет ничего удивительного. Черт возьми, даже если я притворяюсь, что где-то атакую, он чудом узнает это и не реагирует. Если я после этого хочу нанести реальную атаку, то тогда он резко контратакует. Тогда попробую свой собственный стиль на вкус. А? Ты что, копируешь меня? Как тебя зовут? Рон Шогу. А мое имя Шиба Чихару. Не нужно строить из себя важную морду. Просто покажи свой дух, смелость и дерись дальше.